За эту газету людей отправляли в армию, и все равно ее читали. Речь о газете «Мужицкая правда», первой газете по-белорусски, которую тот самый Костуць Калиновский издавал для крестьян. Не для шляхты, не для элиты, а для людей, с которыми до этого вообще никто практически не говорил как с равными. Идея у него была максимально простая и опасная. Не народ для власти, а власть для народа. По вечерам сам Костуць Калиновский разбрасывал эту газету по полям и рынкам. Но российская власть быстро поняла, что это не просто бумажки. За чтение и распространение «Мужицкой правды» крестьян могли отдать в солдаты, а это тогда было хуже тюрьмы. Но газету все равно читали. Есть история, как один неграмотный крестьянин выучил ее наизусть и пересказывал другим, потому что слово реально работало. Калиновский делал ставку на крестьян, потому что понимал, без них восстание против империи не взлетит. Именно поэтому он был так опасен, не только как повстанец, а как человек, который первым начал говорить с белорусами как с равными. Поймали его только через предательство. Пароль, который сдали властям, был такой: «Кого любишь? Люблю Беларусь». То взаимно.